Друзья, всем привет! Сегодня я вам расскажу про очень крутые находки с интернет-магазина Wildberries. Для начала расскажу вам про гель-лаки с эффектом перепелиного яйца от фирмы Deep Nail Professional. Запомните эту фирму и даже добавьте в избранное, так как они изготавливают не только гель-лаки, но и базы, втирки и многое другое по очень низким ценам. Они хороши тем, что ложатся в один слой, что значительно ускоряет работу мастера. Сохнут за 60 секунд, за счет краплений смотрятся как будто уже с дизайном. Далее, не менее крутые полигели той же фирмы с мелким шиммером, объемом 15, 30 и 60 мл. Ну и последнее на сегодня – это средство для очистки кистей. Оно надолго сохранит ваши кисти в рабочем состоянии и их первоначальном виде. Ну а в следующем видео расскажу про другие находки.